В московских парках, садах ранние птички поют для нас. Как приятно эти арии и трели в ветреном марте и ласковом апреле. В цветущем мае поют они скворцы, дрозды и соловьи. Пусть их будет много в нашем городе красивом. Пусть им себе поют и делают людей счастливыми. Мы с друзьями растем вместе с этими песнями. Они волшебные, прелестные. Мы еще мало всего умеем. Пока мы сделали такой макет, но пройдет немного лет, мы вырастем и помочь птицам сумеем. Скворечники, кормушки выпилим и склеим. Своей добротой и руками птичьи дома построим сами. Иволги свиристели стрижи, в Москву вернутся. Взрослые и дети, услышав эти песни, улыбнутся. Спасибо за внимание. Это была команда «Звездочка», школа 2055.